во-первых, не вижу заявления, что от церкви, что отец заявление. отец Владимир, у меня просьба, вопрос, вы писали заявление? Заява уже подавалась, значит, э, Здесь на весах, на чашах стоит с одной стороны значит, будущее духовности наших детей. Я вас прошу, не спорить, не спорить. Мы спорим ни о чем. А примите единственное правильное решение вынести на сессию и обсудить всем этот Россия. вопрос. Вид религийной громады Украинской Православной Церкви Киевского патриархата. Я немножко с предыстории начну. Значит, мы начали этот разговор еще с отцом Владимиром, еще в феврале. Значит, предварительно мы заметили. Владители... листопаді місяці 2014 року. Категорнення з... від вас до мене 30.02, прошу, не знаю, що питання щодо відведення земельної ділянки релігійній громаді орієнтовною площою 025 районі вулиці Лейтенанта Шміфта. Після затвердження встановленого закону порядку плану згодування. <кій> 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 е -э питання. Було розглянуто на, під час розроблення генерального плану. Спеціально була врахована земельна ділянка для будівництва в генеральному плані На сьогоднішній день є біля огорожі заводу Дезельмаш, виділена де передбачена земельна ділянка для будівництва церкви. На сьогоднішній день, наскільки сьогодні я розумію, це володимира, наміри дещо змінилися і. Передбачається в намірах розмістити церкву на території, яку сьогодні виділено приватному під комунальному підприємству місто майбутнього, тобто колишній категорию. Я правильно сказав? За виключаємо тому, що це рішення було прийнято сесією, оскільки там є кладовище і кладовище те ще... Не пройшло 50 років, зв'язку з цим. Не фактично, ця, ця, ця ділянка землі була із-за цього проблемна. Відмовлена. Проблем. Не рішення це було. Понятно, річення. на ту сесії були аргументи, да. її да, не прийняті да. да. рішення. Поступило нова взаємо. І паралельно з цим є проєкт рішення Василія Іменно для вирішення цього питання рішення, є? Тобто, Я працюю директором проведенського медичного коледжу, мене звати Присяжник щодо це не стосується моєї основної роботи, мене є громадянина міста, так казати. З цією метою фактично я хочу. Шановні депутати, шановна комісія, звернутися до вас з проханням, що дійсно у нас в місті немає церкви Київського патріархату. Той, хто вперше вивчив головну молитву чи нашою українською мовою, дуже хоче, як напевно у всіх країнах світу, чути проповідь священника своєю рідною мовою. Я думаю, що серед нашого міста є бажаючі саме чути молитву і українською рідною мовою. Ось цією метою громада попросила отця Володимира, чому саме його, тому що фактично він є єдиний представник Київського патріархату у нас в кармазько районі. Звернутися до вас, шановні депутати, з тим, щоб виділена була земля. Ну отак, як розкладається час з 2014 року, як говорив отець Володимир, ніяк ми не можемо приділитися. Тому просимо вас допомогти з цим питанням, от і на сьогоднішній сьогоднішні вашій лісі. Когда были поданы что проголосовать э, за то место, э, отец Владимир вышел э, рассказывать, поворачивается ко мне Шевченко, наш депутат, и говорит, Татьяна Валентиновна, голосовать нельзя. Я говорю, почему? Это же был, украинская церковь будет строиться. Украинская православная церковь, насколько я понимаю, что э, туда ходит меньше людей, допустим, чем ту же. Куда ходят, если ее нет? Ее нет. Куда входит. А почему ее нет? Миграция, именно Киевская. Почему, почему ее нет? нет. Не про не про потому что проживают не Так, проживают. Я, я считаю, я считаю, что это первый этап, поэтому на, на этом пути. Вот. мы сейчас решаем вопрос земельного участка и без решения местной власти. Не, не, будет строительства и все остальное. А -а -а. То есть если -то, в, с течением времени а -а -а. будет сделан проект, этот проект не понравится местной власти, заставит да -а -а. сделать другой. -а -а. То -что то -что это... не... Если то вы выберете сервис, <свят> то это будет <свят> до такого уровня, что сюда возможно приедет патриарх, <свят> который осветит да. это все. Да. Это будет не просто городского значения э как бы, дела, которое делается. Это будет все украинство. Я не подразумевал, что мы еще болоте. Они страдают если не сами. У нас нет киевского Але, у нас нет киевского патриархата, Я не. Я Я не помню. Да, но дискриминация состоит в том, что у нас на сегодняшний день нету ни одного места, ни одной церкви киевского патриархата. патриарха. Украина что нет. О чем мы спорим? Я же не руками Вот так сложилось, что каждый год, когда в нашем профессионально-техническом училище на улице, ну и на фрегате, идут экзамены государственные, каждый год меня приглашают. Вот я только что оттуда, вот в 9 утра, я говорю, да, я опоздала сегодня. Я была там. Ребята, нашей молодежи настолько не хватает духовности, что вы даже себе не представляете. Кроме того, вот я украинка, да, корни у меня все абсолютно мама, папа, дальше и так далее, все украинцы. Меня истязали в свое время. Ну, мы же все жили, вот в 70-м году я пошла в школу. В нашем городе Черкасы, почему я скажу это Потому что закрыли все украинские школы. И мои родители гасали по всему городу. И я пошла в школу первый класс, не зная ни одного русского слова. Смотрите, как меня перекроили. Я сейчас беру, ну, стараюсь брать уроки в интернете, чтобы выучить свой родной украинский язык, который я обожаю. Я украинка, я вынуждена брать уроки в интернете. Все до чего довели. Ну, так ну сколько же можно издеваться? Потом, зачем сейчас вот эти вот все да. разговоры? Некоторые люди, э, депутаты, лоббируют свои могут. собственные интересы. И последнее. Давайте будем честными. На этом месте стояла церковь. Пусть да. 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 она там и станет, там и заткнутся все, Я... торговцы и так далее, и так далее. Давайте сделаем для Я города так... хоть что-то хорошее, Я... хоть в нашей каденции, хоть что-то хорошее, светлое оставим после себя за все эти наши пять лет депутатства. Я, всегда... Я еще дополню два слова коллеги. То, что проехал коллега, депутат Василий. Сказали, да? Мы будем рассматривать, что там будет строиться, но ну, будет проект приготовлен, действительно, как Но я думаю, на этом месте никто не будет, Олег Олегович, строить там какой-нибудь какой-то там вагончик. Поэтому, я думаю, на то же место мы будем да, Платокон, на таком месте построить величественный храм. Послушайте, храм. И я думаю, если Филарет будет здесь, это нормальное явление. И мы ничего не делаем такое, что на сегодня проблем с земельным участком нет. Вы поняли, да? То, что мы отводили, это не проблема вообще. Мы его скасуем и все. На этом все закончилось. Уже два года отвели, только толку никакого. Поэтому я еще раз. Другие предложения будут? Ну, Значит, я ставлю на голосование серьезный вопрос, пожалуйста, коллеги депутаты, я прошу. Да, да. На очередную сессию городского совета рекомендую вынести тот проект, что я зачитал. Кто за данное решение прошел голосование? Наша комиссия не будет, не было. Четыре да. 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 человека. А что, у вас просто... только трое? Да? Ну, Нет, больше. 5 пять. Пять. человек за. Олег Горицын, это человек, Я не против, вот вам проект. Вы, вы же Да. Ну, вы же держались. Я вот держался, держал. Мой Один вот Все. Спасибо. Мы свое дело сделали, земельная комиссия. Дальше посмотрим, как будет обсуждаться вопрос на сессии городского совета. Вот депутаты не да. проголосуют. Вот уже такой вопрос. Готовьтесь убеждать и так далее.